Ну, по поводу обучения, еще раз говорю, что на Западе курсов для планировщиков много. В России там уже несколько компаний, которые заявляют это, но в том числе и наши компании, которые, если вы решили создать службу планирования, мы пытаемся их обучить. Но на Западе таких курсов там тысячи, если не сотни, сотни как минимум, которые именно позволяют людям систематизировать свои инженерные знания, там, объединить с экономическими и понять, чем же занимается планировщик. Опять-таки, если кто-то не знает, на Западе, все на Запад, да, мы идем. Есть система сертификации планировщиков, то есть можно получить себе погоны, которые называются maintenance manager какого-то уровня. Именно человек со знанием вот этих процессов планирования, сертифицированный. И когда вы нанимаете на работу такого человека, вы точно знаете, что он планировщик, имеет определенные знания именно с точки зрения планирования. Вот. Европейская система, есть американская система сертификации. У нас никакой системы сертификации нет, у нас есть система там пока компетенции, Министерство образования готовит стандарты, но там планировщиков пока нету. Опять-таки, для примера, испугать вас, не знаю, или обрадовать, то есть, чтобы самостоятельно там стать планировщиком, на Западе, да, можно прочитать определенную перечень литературу, есть система сдачи там экзаменов коммерческая, то есть получить этот сертификат. Список здесь 400 книжек мелким почерком, да, то есть именно таких монографий, которые рассказывают о всяких там тонкостях и сложностях процессов планирования, там, технической диагностика, в том числе использование СУТАИР. Достаточно большая литература, набор литературы, который нужно изучить для того, чтобы стать сертифицированным инженером по планированию. Эти книжки, то есть как обложки, их там можно посмотреть. И для сравнения наш журнал